Гармоничный и продуманный образ в одежде– это возможность рассказать историю, без слов. Этот интересный образ у меня ассоциируется с природой. Юбка– поляна с прекрасными душистыми цветами, блузка– листва величественных деревьев, сумка– пенек, на котором притаился жук, подставляя спинку солнечным лучам. Образ– это не просто одежда, это история. Это цвета, формы, детали, имеющие свой смысл. А самое главное– ощущение. Душа наполняется гармонией и счастьем. Время замедляется, позволяя насладиться каждой минутой, проведенной в этом образе.